Мой доклад посвящен такой актуальной проблеме, как кашель, как проявление гастроэзофагального рефлюкса у детей. Кашель, как известно, является наиболее частой причиной обращения за медицинской помощью. По статистическим данным, примерно 80% детей с жалобой на затяжной кашель более 5 раз повторно обращаются к врачу до установления диагноза и назначения эффективного лечения. К гастроэнтерологам часто приходят с вопросом, существует ли взаимосвязь кашля и гастроэзофагального рефлюкса. Важность данного вопроса обусловлена практическим применением для врачей различных специальностей, так как определяет тактику диагностики и лечения как при кашле, так и при гастроэзофагальном рефлюксе. Индивидуальный подход с учетом особенностей конкретного больного, точная диагностика и выявление причины – ключ к проведению дифференциального лечения и залог успешного управления кашлем. Прежде всего, хотелось бы остановиться на определении гастроэзофагального рефлюкса. Это непроизвольное забрасывание желудочного либо желудочно-кишечного содержимого в пищевод, сопровождающееся поступлением в пищевод несвойственного ему содержимого, способного вызвать физико-химическое повреждение слизистой пищевода. Отдельным термином принято выделять гастроэзофагальную рефлюксную болезнь. Это состояние, развивающееся в случае, когда заброс содержимого желудка в пищевод вызывает причиняющие беспокойство, симптомы или приводит к развитию осложнений. Согласно последним клиническим европейским рекомендациям по диагностике и лечению гастроэзофагальной рефлюксной болезни у детей, принято выделять такое понятие, как рефрактерная гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, не отвечающая на оптимальную терапию спустя 8 недель. По данным литературы, частота ГЭРП в структуре заболеваний пищеварительной системы у детей составляет от 8 до 10%. Частота выявления рефлюксоэзофагита встречается до 17%. В 2006 году на Всемирном конгрессе гастроэнтерологов в Монреале была предложена выделять 3 формы гастроэзофагальной рефлюксной болезни. Это неэрозивную, которая встречается в 60% случаев, эрозивную в 35% случаев и пищевод Барретта в 5% случаев. Рабочая классификация ГЭРП у детей, которые мы используем в своей практике, основаны на выделении степени выраженности ГЭРП по результатам эндоскопического исследования, по результатам рингологического исследования, также выделяют внепищеводные проявления ГЭРП, бронхолегочные, отоларингологические, кардиологические и стоматологические, и осложнения ГЭРП, пищевод Барретта, структура пищевода и постгеморрагическая анемия. В патогенезе ГЭРП выделяют 3 ключевых генетических фактора. Это снижение давления нижнего пищеводного сфинктера, повышение внутрибрюшного давления и снижение моторики пищевода. Также в патогенезе ГЭРП играют важную роль факторы агрессии и факторы защиты. Превалирование факторов агрессии при достаточной защите, дефекты защиты при относительно спокойном уровне агрессивных факторов или сочетание агрессии с недостаточной защитой ведет к развитию гастроэзофагальной рефлюксной болезни. Принято выделять эзофагиальные симптомы и экстраэзофагиальные симптомы. К эзофагиальным симптомам относятся изжога, регургитация, отрыжка воздухом кислым и горьким, периодическая боль за грудиной и дисфагия, ощущение кома за грудиной. Более подробно хотелось бы остановиться на экстраэзофагиальных симптомах, которые проявляются в виде приступа кашля или удушья, преимущественно возникающего в ночное время и после обильного приема пищи, затяжное течение бронхиальной астмы, несмотря на адекватную базисную терапию, постоянное покашливание, апноэ, застревание пищи в глотке или чувство кома, чувство першения, хриплости горя, боли в ухе, аритмии и эрозии зубов. Взаимосвязь кашля и гастроэзофагального рефлюкса идет с XII века, когда в трактате об астме взаимосвязь между приемами пищи и горизонтальным положением и хрипами упоминал Моше бен Майо. Дальше в XVIII веке в сочинениях о детских болезнях и лечении выделяли понятие как желудочный кашель, возникающий преимущественно после переедания. Дальнейшее изучение этой проблемы было продолжено работами Мендельсона и Фейланды, которые ввели термин рефлюкс-индуцированная бронхиальная астма, и серьезные уже педиатрические исследования по этой теме впервые проведены были в 60-70-х годах прошлого столетия, и в настоящее время уже накоплен достаточно фактический материал. Так, в 1996 году появилась классификация Воронцовой, которая отдельным пунктом выделяет астму гастроэзофагального рефлюкса. Каков же механизм кашля при гастроэзофагальной рефлюксной болезни? Выделяют 2 звена патогенеза. Первое звено – это блуждающий нерв, является общим источником иннервации пищевода и бронхиального дерева, и развитие бронхоспазма происходит опосредованно через блуждающий нерв вследствие раздражения слизистой оболочки пищевода кислым содержимым желудка. Второе звено – это воспалительный процесс в трахеобронхиальном дереве, развивается благодаря неспецифической гиперреактивности бронхов под действием микро- и макроаспирации желудочного содержимого на рецепторы гортани, трахеи и
бронхи. Эзофагальные рецепторы реагируют на заброс желудочного содержимого, активируют рефлекторную дугу. По вагусным эфферентным волокнам происходит информация в ядро вагуса, и афферентные волокна происходит влияние на бронхиальное дерево, что проявляется в виде рефлекторного кашля или бронхоспазма. При закрытии рима вокалис во время акта глотания и координации глотательного рефлекса предотвращает развитие легочной аспирации. В основе микроаспирации при ГЭРБ лежит состояние кардиального жома в сочетании с мышечными сокращениями пищевода. Бронхоспазм и гиперсекреция бронхиального дерева связаны с забрасыванием и длительной персистенцией содержимого желудка, что приводит к повреждающему слизистой оболочке дыхательных путей. Так возникает стимуляция кашля при кратковременном действии на слизистую оболочку рефлюктата и раздражение рецепторов глотки. По данным большинства отечественных и зарубежных авторов, ГЭРБ имеется у 50-72% детей, страдающих бронхиальной астмой. Лечение ГЭРБ в ряде случаев приводит к облегчению астматических проявлений. В случае наличия легочной симптоматики у детей с ГЭРБ необходимо проведение дифференциального диагноза между истинной бронхиальной астмой и внепищеводными проявлениями ГЭРБ, которые сопровождаются гиперчувствительностью верхних дыхательных путей и рецидивирующими бронхитами. Бронхиальная астма и ГЭРБ являются двумя сопутствующими заболеваниями, которые могут провоцировать друг друга. Во время приступа астмы происходит повышение внутрибрюшного давления, а бронхолитические препараты, как известно, использованные в лечении астмы, снижают тонус нижнего пищеводного сфинктера, что провоцирует развитие ГЭРБ, формируется порочный круг, связывающий ГЭРБ и бронхообструкцию. На данном слайде представлена работа отечественных ученых, которые с целью установления влияния патологического гастроэзофагального рефлюкса на течение бронхиальной астмы обследовали 141 ребенок школьного возраста с бронхиальной астмой. Всем детям проводилась оценка функции внешнего дыхания и при наличии жалоб со стороны пищеварительного тракта, ЭГДС и суточная pH-метрия. Дети были разделены на две группы. Первая группа детей – это дети с бронхиальной астмой и гастроэзофагальной рефлюксной болезнью, и вторая группа детей с бронхиальной астмой без патологического рефлюкса. Авторами в ходе работы сделаны выводы, что у детей с бронхиальной астмой и ГЭРБ, реже, чем в группе сравнения, выявлялись отягощенная наследственность по астме, сенсибилизация к бытовым аллергенам по результатам скарификационных проб, что может свидетельствовать о смешанном генезе бронхообструкции при сочетании данных заболеваний. Интенсивность респираторных симптомов и нарушение бронхиальной проходимости более выражены у детей при сочетании бронхиальной астмы и ГЭРБ по сравнению с детьми без патологического рефлюкса. И в результате проведения комплексной терапии, исключением антисекреторных препаратов у детей с бронхиальной астмой и гастроэзофагальной рефлюксной болезнью, происходит более быстрое купирование не только диспептических, но и респираторных симптомов, более выраженная динамика показателей функции внешнего дыхания по сравнению с детьми, получающими традиционное лечение. Как известно, ГЭРБ является причиной трети случаев хронической лор-патологии. Выделяют два отоларингологических варианта экстраэзофагального рефлюкса – это ларингофарингеальный и назофарингеальный рефлюкс. При забрасывании желудочного содержимого в гортань происходит раздражение слизистой оболочки органа, особенно задних его отделов, что влечет к развитию хронического воспаления, которое проявляется в виде расстройства тембра голоса, хриплостью в сочетании с дисфагией у 74% детей, хроническим кашлем 56%, болью в горле при глотании, ощущением кома в горле и застревания пищи при глотании. Преимущественно ночью, когда снижается тонус глоточно-пищеводного сфинктера, происходит соприкосновение рефлюктата с верхней третью пищевода, что обуславливает симптомы патологического процесса в глотке и гортани в виде проявления постоянного сухого кашля, осиплости голоса по утрам и дисфонии. Длительный контакт с соляной кислотой, псином, дудональным содержимым может вызвать поражение слизистой оболочки и приведет к таким осложнениям, как развитие гранулем, язв, полипов голосовых кладов, карцином и гортани. Также была проведена работа, целью которой было выявление корреляции зависимости ГЭРБ и хронических заболеваний гортани у детей. Было обследовано 77 детей в возрасте от 5 до 16 лет с хроническими заболеваниями гортани. Дети были разделены на 4 группы. ГЭРБ диагностировано с помощью разработанной методики pH-мониторирования, при которой электроды устанавливаются в гортаноглотке, среднем и нижнем отделе пищевода. Авторами были получены результаты, что при характерно редкой встречаемости клинических признаков ГЭРБ у детей различные варианты рефлюксной болезни были установлены в 96% случаев. ГЭРБ в сочетании с фаринголарингеальным рефлюксом в 48%, у 48 детей в 62%, изолированный
фаринголарингеальный рефлюкс в 23% и изолированный ГЭРБ в 10% случаев. Установлена корреляционная связь между хроническими заболеваниями гортани у детей и проявлением гастроэзофагальной рефлюксной болезни в ходе этой работы. В случае изолированного фаринголарингеального рефлюкса часто срабатывал защитный отщелачивающий механизм пищевода. Авторами было предложено в план обследования детей с хроническими заболеваниями гортани включать проведение суточного pH-мониторирования. Клинические проявления ГЭРБ разнообразны и многочисленны. Инструментальная диагностика ГЭРБ рекомендовано проведение УЗИ верхних отделов желудочно-кишечного тракта с водно-сифонной пробой, когда исследование проводится в 2 этапа. На втором этапе происходит заполнение желудка водой в количестве 350 мл, оптимизация происходит осмотра пищевода и стенок желудка и выявление гастроэзофагального рефлюкса. Эндоскопическое исследование проводится таким детям для оценки состояния слизистой оболочки пищевода, степени выраженности моторных нарушений в области пищеводно-желудочного перехода, диагностика врожденных аномалий развития пищевода. При эндоскопическом исследовании также возможно взятие гистологического материала. Отдельно существует классификация эзофагита, которая выделяет 4 степени поражения пищевода. Также таким детям рекомендовано проведение рентгенологической диагностики. Это исследование пищевода и желудка с барием в прямой и боковой проекции в положении Тренделенбурга с небольшой компрессией брюшной полости для оценки проходимости взвеси, диаметра пищевода, контуров пищевода, эластичности стенок, патологических сужений и ампулообразных расширений, перистатики, рельефа слизистой. При явном рефлюксе пищевод и желудок рентгенологически образуют фигуру слона с поднятым хоботом, а на отсроченных рентгенологических снимках в пищеводе вновь появляется контрастное вещество, что повреждает сам факт рефлюкса. Метод очень характерен для диагностики скользящей грыжи пищеводного отверстия диафрагмы. Также детям проводится внутрипищеводная pH-метрия и суточное pH-мониторирование, которое определяет патологический ГЭРБ, позволяющий не только зафиксировать рефлюкс, но и определить степень его выраженности, а также выяснить влияние различных провоцирующих моментов на его возникновение и подобрать уже адекватную терапию. Исследование проводится специальным сверхтонким зондом, который вводится интраназально и не затрудняет больному ни прием пищи, не влияет на сон и прочие физиологические потребности. По результатам pH-метрии мы оцениваем общее время, в течение которого pH принимает значение меньше 4 единиц, общее число рефлюксов за сутки, число рефлюксов продолжительностью более 5 минут и по длительности наиболее продолжительного рефлюкса. Так, ГЭРБ мы диагностируем в случае, если общее количество эпизодов ГЭРБ в сутки составляет более 46 или общая продолжительность снижения pH в пищеводе доходит до 4 и менее и превышает 1 час. Современный метод, основанный на измерении сопротивления импеданса, это мультиканальная внутрипросветная импеданс-pH-метрия, которая имеет ряд преимуществ, которые возможно выявление как кислых, так и слабокислых и некислых рефлюксов, регистрация жидкостных, газовых, смешанных рефлюксов, определение высоты заброса содержимого желудка в пищевод и обнаружение чрезвычайно маленьких объемов болюса. И манометрия пищевода, она производится для исследования функции нижнего пищеводного сфинктера. Какая же тактика ведения детей с ГЭРБ и респираторными проявлениями? Прежде всего, это диетотерапия, постуральная терапия лечения положением и медикаментозная терапия. Для детей раннего возраста используются специализированные антирефлюксные смеси, в составе которых входят загустители, крахмал и камедь рожкового дерева. Варианты назначения антирефлюксной смеси могут быть разнообразны. Для детей старшего возраста из рациона исключают продукты, способные усилить гастроэзофагальную рефлюксную болезнь. Рекомендуется снизить содержание жира, так как жиры снижают давление нижнего пищеводного сфинктера, повысить содержание белка, белки, наоборот, повышают давление нижнего пищеводного сфинктера, снизить объем пищи и избегать раздражающих продуктов. Постуральная терапия для грудных детей при кормлении необходимо держать под углом 45-60 градусов, что препятствует регургитации и аэрофагии. Рекомендовано спать с приподнятым головным концом кровати не менее 15 см. Оптимально подкладывать подножки кровати бруски высотой до 15 см. В этом случае уменьшается продолжительность закисления пищевода. Рекомендуется не есть перед сном, не лежать после еды, избегать тесной одежды, избегать глубоких наклонов и физических упражнений, связанных с перенапряжением мышц-брюшного пресса, что повышают внутрибрюшное давление и усиливают рефлюкс. В медикаментозной терапии принято использовать 3
Три группы препаратов – это прокинетики и корректоры моторики, первая группа, которые повышают тонус нижнего пищеводного сфинктера, усиливают перистатику пищевода и желудка и улучшают пищевой клиренс, улучшают антродуоденальную координацию, имеет выраженный противорвотный эффект. У детей это используется в качестве прокинетиков домперидон, корректоры моторики тримбутин. Антацидные препараты и антациды в комбинациях нейтрализуют соляную кислоту, создают противовоспалительный гель в желудке, тем самым предохраняют слизистую пищевода от аспирируемого агрессивного содержания желудка, и принимаются они через час после еды и на ночь. И ингибиторы протонной помпы, они уменьшают повреждающее действие кислотного желудочного содержимого на слизистую оболочку желудка. Они являются препаратами первой линии для пробного лечения, и рекомендованный курс этих препаратов составляет от 2 до 4 недель. Необходима также ступенчатая отмена ингибиторов протонной помпы у детей для исключения феномена рикошета. И для поддержания антисекреторного эффекта рекомендована пролонгированная терапия в половинной дозе. На данном слайде представлены дозировки наиболее часто применяемых препаратов для лечения гастроэзофагеально-рефлюксной болезни согласно последним европейским рекомендациям по лечению ГЭРБ у детей. Рекомендовано проведение хирургической коррекции при выраженной симптоматике ГЭРБ, существенно снижающей качество жизни больного, несмотря на неоднократные курсы медикаментозной антирефлюксной терапии. Наиболее часто у детей применяется фонд аппликации по Ниссену. На данном слайде представлена рекомендация по ведению пациентов с внепищеводными симптомами ИГРП. Мультидисциплинарный подход к внепищеводным проявлениям гастроэзофагеальной рефлюксной болезни играет важную роль в диагностике заболевания, а нормальные результаты таких исследований, как бронхоскопия, рентгенологические исследования органов грудной клетки, ларингоскопия, могут быть объяснены внепищеводными симптомами ГЭРБ. Таким образом, в 1/3 случаев ГЭРБ играет важную роль в патогенезе хронического кашля. На фоне лечения гастроэзофагеального рефлюкса происходит уменьшение респираторных симптомов у детей с хроническим кашлем, включая бронхиальную астму. Детям с хроническим кашлем, не отвечающим на базисную терапию, показано обследование с целью выявления возможных влияний ГЭРБ на формирование имеющейся симптоматики. Пациентам с персистирующим тяжелым или средне-тяжелыми симптомами астмы, особенно если имеются ночные приступы и частыми проявлениями изжоги или регургитации, указывающим на ГЭРБ, рекомендована пробная терапия ингибиторами протонной помпы длительностью до 8 недель. Таким образом, одним из наиболее значимых внепищеводных проявлений гастроэзофагеальной рефлюксной болезни у детей является респираторное нарушение в виде длительного ночного кашля, рецидивирующего бронхообструктивного синдрома, воспалительного поражения паренхимы легких. Ориентирование врачей-педиатров на проблему респираторных проявлений ГЭРБ позволяет улучшить диагностику, решить проблемы неясной респираторной болезни и подобрать оптимальную схему лечения для детей. Благодарю за внимание.